하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 부르신 하나님의 분명한 이유를 알게 하여 주옵소서. Благослови и дай нам понять причину, почему мы призваны Тобой. 이 땅 가운데 그리스도 예수만을 증거하는 전도자 인생 될 수 있도록 우리 모두를 축복해 주옵소서. Благослови нас, чтобы все здесь были благовестниками, которые передают только благую весть о Христе. 하나님 주신 구원 너무나 감사하여 예물 올려드립니다. Мы очень благодарим Тебя за спасение и приносим Тебе наши приношения. 기뻐 받아주시며 하나님의 나라가 им하는 시간 되게 하옵소서. Прими их с радостью, и пусть это будет время, когда снизойдет Царство Небесное. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 예, 우리 누가복음 19장 41절에 48절 보시겠습니다. Мы рассмотрим Евангелие от Луки, 19 глава, 41 по 48 стих. Это Новый Завет, Евангелие от Луки. 예, 41절에서 48절까지 말씀을 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. 가까이 오사 성을 보시고 우시며 이르시되 너도 오늘 평화에 관한 일을 알았더라면 좋을 뻔하였거니와 지금 내 눈에 숨겨졌도다. 날이 이를지라 내 원수들이 토둔을 쌓고 너를 둘러 사면으로 가두고 또 너와 및 그 가운데 있는 내 자식들을 땅에 메어 치며 돌 하나도 돌 위에 남기지 아니하리니 이는 내가 보살핌 받는 날을 알지 못함을 이남이니라 하시니라. 성전에 들어가사 장사하는 자들을 내쫓으시며 그들에게 이르시되 기록된 바 내 집은 기도하는 집이 되리라 하였거늘 너희는 강도의 소굴을 만들었도다 하시니라. 예수께서 날마다 성전에서 가르치시니 대제사장들과 서기관들과 백성의 지도자들이 그를 죽이려고 꾀하되 백성이 다 그에게 귀를 기울여 들으므로 어찌할 방도를 찾지 못하였더라. 아멘. 교회가 사명을 잃어버리면 이 땅은 재앙을 당합니다. Если церковь потеряет свою миссию, этот мир впадет в проклятие и беды. 노아 시대를 보십시오. Посмотрите на эпоху Ноя. 세상에 죄악이 관영하게 되었고요. Там был полный разврат человечества. 안타깝지만 복음을 전하는 전도자가 없었습니다. Но, к сожалению, не было в то время благовестника, который передавал бы благую весть. 결국은 홍수 심판 당하게 되죠. И в итоге Бог наказал этот мир водным потопом. 하나님이 소돔과 고모라를 멸하실 때 아브라함에게 그 사실을 말씀하십니다. Когда Бог уничтожал Содом и Гоморру, Он сказал об этом Аврааму. 내가 오늘 소돔과 고모라를 멸할 것이다. Сегодня я погублю Содом и Гоморру. 그때 아브라함이 말합니다. Но Авраам сказал: 그 중에 의인이 50 있으면 어떻게 하시겠습니까? Господи, если будет среди этого народа 50 праведников, что ты будешь делать? 즉 하나님을 믿고 그리스도의 언약을 가진 자 50이 있으면 하나님 멸하시면 안 되지 않습니까? 이렇게 말한 거죠. И Авраам говорит Богу: Господи, если среди этого народа есть 50 праведников, неужели ты погубишь и их? 만약에 의인 50이 있으면 내가 멸하지 않겠다. 하나님 약속하세요. Но Бог говорит: если там будет 50 праведников, не истреблю Содом и Гоморру. 근데 아브라함이 계속 말합니다. Но Авраам продолжал говорить Богу: 하나님 30명이 있으면 어떻게 하실 거예요? Господь, а что если будет 30 праведников? 하나님 10명이 있으면 어떻게 하실 거예요? Господь, а что будет если 10 праведников? 근데 결국 소돔과 고모라 어떻게 됐죠? Но в итоге что случилось с Содом и Гоморрой? 불과 유황으로 다 불타 없어져 버렸어요. Господь уничтожил его огнем и серой. 복음 전하는 자가 없다면 그 땅은 재앙받습니다. Если нету благовестника, то в эту эпоху этот мир приходит к проклятию. 근데 반대로 Но наоборот. 요나라고 하는 사람이 있었어요. Был человек по имени Иона. 니느웨로 가서 복음을 전하라. 하나님 명령하십니다. Ведь Бог сказал ему: иди в Ниневию и проповедуй. 처음에는 안 가려고 도망갔어요. Но вначале он не хотел туда идти, он убежал. 하지만 결국은 니느웨까지 도달하게 됩니다. Но в итоге, так или иначе, приехал в Ниневию. 40일 뒤에
재앙이 임할 것을 말하면서 회개하라고 부르짖습니다. И он сказал, через 40 дней на вас придет проклятие, а вы покайтесь. 왕부터 모든 백성들이요 다 회개하고 하나님 앞에 이제 회개합니다. И начиная от царя до последнего человека, они все покаялись перед Богом. 하나님이 재앙을 멈추셨습니다. И Господь не наслал на них беды и проклятия. 근데 소돔과 고모라에는요. 소돔과 고모라가 멸망당했다 말씀드렸잖아요. Но я же сказал, что Содом и Гоморра были уничтожены Богом. 그 소돔과 고모라에는 아브라함의 조카 롯이 살고 있었어요. Но в этом городе Содом и Гоморре жил Лот. Это был племянник Авраама. 하나님이 롯에게는 은혜 주셔가지고 소돔과 고모라에서 빠져나오게 하십니다. Бог дал благодать Лоту и спас его из этого города. 하지만 소돔 고모라는 멸망당하죠. Но в итоге Содом и Гоморра были уничтожены. 복음 전할 수 있는 사람이 있었으나 복음 전하지 못했어요. Были, значит, люди, которые могли проповедовать, но не делали этого. 결국 소돔과 고모라에 임하는 재앙을 막을 수 없었습니다. И в итоге не смогли остановить проклятие и наказание Божие. 오늘 성경에는요, 주님이 펑펑 우십니다. Но сегодня в Библии говорится о том, что Иисус лил слезы. 성전이 돌 위에 돌 하나 남지 않고 다 무너지게 될 것이다. 주님 예언하십니다. Ведь здесь говорится в Луки, что от храма не останется камня на камне, все разрушат. 국가가 무너지고 후손들이 죽임당하게 될 것을 아시고 슬피 우십니다. И Иисус знал о том, что придет падение Израиля и погибнут даже дети. 그런데 그 누구도 이 복음을 전해주지 않는 거예요. Но даже в таком состоянии никто не проповедовал благую весть. 주님이 성전에 들어가셨는데요. 성전에서 물건을 사고 파는 사람들이 있는 겁니다. И когда Иисус вошел в храм, то увидел там людей, которые продавали и покупали. 성전은 하나님께 예배하는 곳이죠. На самом деле храм – это место, где проводится служба Господу. 만민이 기도하는 곳입니다. Это дом молитвы для всех народов. 근데 주님께서 뭐라 말씀하시냐? 강도의 소굴로 바꿔버렸다 이렇게 Но что 말씀하십니다. говорит Иисус? Но вы сделали его вертепом разбойников. 하나님의 말씀을 증거하고 하나님께 예배해야 될 성전이 강도의 소굴이 돼버렸다. 예수님 이렇게 Ведь 말씀하셨어요. Иисус говорит, что храм – это место, где должно проводиться служение Богу, а в то время дом молитвы стал вертепом разбойников. 그 누구도 오실 메시아를 증거하지 않는 것입니다. Это значит, что никто не провозглашал о Христе. 그 누구도 우리를 구원하실 주 예수를 증거하지 않는 것입니다. Никто не провозглашал о Христе Спасителе. 장차 임하게 될 재앙을 막을 자가 아무도 없었던 겁니다. Это значит, что не было никого, кто бы смог остановить беды, которые шли в будущем. 이 시대를 살아가는 모든 사람들 다 하나님 잃어버린 채 살아갑니다. И сегодня в эту эпоху люди живут без Бога. 우상 섬기며 귀신 섬기며 살아갑니다. Поклоняются идолам, поклоняются бесам. 이 죄와 사망의 권세의 맨 끝에는 재앙이 있는 것입니다. На самом деле, после смерти есть всегда одно проклятие. 그렇다면 이 땅 살릴 유일한 사람들은 누구겠습니까? Тогда кто же может быть единственным, который спасет этот мир? 죄와 사망의 권세를 이기신 그리스도 예수를 증거하는 전도자들 외에는 없는 것입니다. Нет никого, кроме благовестников, которые провозглашают о Христе, победившем узы смерти и греха. 그래서 저와 여러분들은 반드시 사명을 회복해야 되겠습니다. Поэтому нам обязательно нужно восстановить нашу миссию. 성경은요, 우리를 두고 빛과 소금이라고 말씀하십니다. Библия говорит, что мы верующие есть соль и свет. 왜 우리를 하나님은 빛이라고 Но 말씀하셨을까요? почему же Господь говорит, что мы есть свет? 이 땅은요, 어두움과 흑암의 권세 아래 묶였기 때문에. Потому что этот мир покрыт тьмой и мраком.
이사야서 60장 이렇게 말씀하십니다. Исайя 60 главе говорится, 보라 어두움과 캄캄함이 온 땅과 만민을 덮었다 이렇게 말씀하세요. там говорится, что ибо мрак покрыл землю и народы. 흑암의 권세에 온 땅이 사로잡혀 있음을 말씀하시는 거죠. Это говорится, что весь мир находится во тьме. 그래서 이 땅에 필요한 것은 그리스도 예수의 빛입니다. Именно поэтому этому миру нужен свет Иисуса. 어두움 가운데 빛을 비춰야 되는 거죠. Мы должны во тьме светить светом жизни. 흑암 가운데 그리스도 예수의 빛을 비춰야 되는 겁니다. Мы должны в этой тьме светить светом жизни Иисуса. 그래서 우리를 하나님은 빛으로 부르신 것입니다. Именно поэтому Бог призвал нас как свет для этого мира. 또한 우리를 소금이라 하십니다. Но также Бог и говорит, что верующий человек есть соль для этого мира. 여러분, 소금은 부패를 막아줍니다. Вы знаете, что соль, она предотвращает закваску. 그래서 막 물고기 같은 거 오랫동안 두려면요, 소금하고 같이 섞어 놓잖아요. Для того, чтобы остановить вот брожение, рыбу, чтобы ее долго сохранить, солят солью. 즉, 이 소금은 영원한 생명을 우리에게 보여주시는 것입니다. На самом деле соль – это есть подобие вечной жизни. 그러니까 하나님은 우리를 두고 빛과 소금이라고 말씀하셨는데 그것은 어두움의 빛을 비추고 또한 영원한 생명의 축복을 누리는 자로 우리를 부르셨다는 겁니다. Господь говорит, что мы есть соль и свет для этого мира. Это значит, что мы верующие, которые должны светить светом жизни и остановить, то есть вот это вот брожение. 그래서 저와 여러분들이 하나님 아버지 앞에서 얼마나 가치 있는 인생인지를 바로 아셔야 됩니다. И мы должны знать, насколько же мы ценны, и наша жизнь ценна перед Богом. 하나님이 저와 여러분들의 인생을 사용하실 수밖에 없음을 기억하셔야 됩니다. Мы должны запомнить о том, что Бог вынужден использовать нашу жизнь. 그것은 세상을 살리는 것입니다. Это значит, Он будет действовать, Господь, чтобы спасти этот мир. 근데 반대로 Но и наоборот. 우리가 빛으로 소금으로 부름받았는데 내 인생이 어떤 인생인지 알지 못한다면 И наоборот. Бог призвал нас как соль и свет для этого мира, но мы не знаем, какая наша жизнь, то есть ценность нашей жизни. 하나님께 쓰임받는 인생이 아니라 버림받는 인생이 될 수밖에 없다 말씀하세요. И тогда Бог говорит, что вы будете как соль, потерявшая вкус, то есть будете оставлены Богом. 소금이 맛을 잃으면 밖에 버리워진다라고 말씀하시고요. Ведь Библия говорит, как соль потеряла вкус, и ее просто выбрасывают на мусор. 세상 사람들이 그 소금을 발로 밟을 것이다 말씀하십니다. И будет эта соль попираема людьми этого мира. 즉 맛을 잃은 소금은 버림받는 것입니다. Соль, которая потеряла вкус, ее просто выбрасывают. 세상을 살리는 것이 아니라 세상에 밟히게 되는 것입니다. И тогда получается, что верующий человек, он становится не тем, кто спасает этот мир, а становится тем, кого люди попирают ногами. 교회의 숫자가 기하급수적으로 줄어들고 있어요. Сегодня, значит, число верующих сокращается в церкви. 성도들의 숫자가 막 줄어들고 있어요. Верующие сегодня покидают стены церкви. 여러분들 다 복음을 들으셨기 때문에 복음만이 필요하다는 사실 누구보다 잘 아시지 않습니까? Конечно, мы слышим благую весть, и мы понимаем, что нам нужна благая весть. 세상에 필요한 건 예수 그리스도밖에 없음을 우리는 알지 않습니까? Мы знаем о том, что этому миру нужен только Христос. 그런데 세상은요, 이제 복음을 거부합니다. Но этот мир отрицает Христа. 오히려 교회를 욕합니다. Наоборот, неверующие люди ругают церковь. 많은 목회자들이 넘어지고 있습니다. Почему? Потому что многие пастыри грехопали. 많은 성도들이 교회를 떠나고 있습니다. Многие верующие покидают церковь. 빛으로서의 사명, 소금으로서의 사명을 잃어버린 거죠, 교회가. Это значит, что церковь, она потеряла миссию как свет и соль для этого мира. 오늘 성경 본문에도 주님 성전에 들어가셔서 너무 화가 나셨어요. Сегодня в Библии от Луки говорится, что Иисус вошел в храм и очень рассердился. 복음 전해야 될 이들이
복음에는 관심이 없고 Те, которые должны были провозглашать благую весть, вообще не имели к этому интереса. 기도해야 될 이들이 기도에는 관심이 없어요. Они должны были молиться, но не молились. 교회 안에 이 성전 안에 막 상인들이 들어와서 물건을 사고 팔아서 주님이 화났던 게 아니에요. Иисус рассердился не потому, что люди в храме покупали и продавали. 더 중요한 것은 성도들이 영적으로 완전히 침체되어 있고 영적인 가치가 무엇인지를 전혀 깨닫지 못하고 있는 거죠. Но Иисус разозлился на это, потому что верующие уже духовно заснули, не знали, что есть истинная ценность. 말씀을 읽지만 그리스도의 복음이 깨달아지지 못하고 Слушают Слово, но не осознают благую весть о Христе. 기도는 하지만 그저 육신적인 물질적인 기도만 하고 있는 거죠. Молятся, но у них молитвы только плотские. 그러니 흑암의 권세에 사로잡힌 세상, 사망의 권세에 사로잡힌 세상을 살릴 힘이 없는 겁니다. И 교회. поэтому у них нету силы спасти этот мир, который находится во тьме. 주님은 어디에 관심이 있으실까요? Тогда к чему же прикован интерес Божий? 주님은 고통 속에 있는 자들에게 관심이 있으십니다. Он прикован интерес к тому, кто находится в страданиях. 주님은요, 병든 자 찾아가셨어요. Иисус пришел к больным. 굶주린 자에게 찾아가셨어요. Он ходил к нищим. 고통 속에 있는 자들을 위해서 눈물을 흘리셨어요. Он проливал слезы, видя страдания людей. 그들의 죄를 사하며 그들을 구원으로 인도하셨습니다. И Он спасал их и прощал им грехи. 주님은요, 고통 속에 있는 세상 현장, 여기에 관심이 있었던 겁니다. У Иисуса было все внимание к страданию этого мира. 또한 이유를 알지 못한 채 방황하는 영혼들에게 주님은 관심이 있으십니다. И также у Иисуса, у Бога есть интерес к тому, кто блуждает, не зная причины. 그래서 주님이 세상을 보시면서 목자 없는 양과 같이 기진하여 고통 속에 있다라고 말씀하십니다. И Бог говорит, вы как овцы блуждаете, не имея пастыря. 주님의 눈에는 이 땅이요, 목자 없는 양과 같이 방황하고 있는 거죠. То есть в глазах Бога этот мир выглядит как стадо овец, не имеющее пастуха. 고통 속에 죽어가고 있는 거죠. Они находятся в страданиях, живут и умирают. 근데 지금 성전에 있는 사람들은요, 물건 사고 팔고 있는 거예요. 그죠? Но, смотря на эту ситуацию, верующие люди в храме, они покупают и продают. 이 시대 많은 교회들이 그저 복 받을지어다 하고 있는 겁니다. Сегодня многие церкви в эту эпоху говорят, верьте в Иисуса, получите благословение. 성도들도 전도와 어떤 현장에 관심을 갖는 게 아니라 하나님 나 아파요, 힘들어요, 돈 주세요 하고 있는 겁니다. Сегодня у верующих нет интереса к проповедованию и месту действия, но просят в молитве: Господь, исцели меня, я болею, дай мне денег. 주님은 복음으로 세상 사람들을 살리는데 관심이 있으십니다. У Бога интерес к тому человеку, который, имея благую весть, спасет этот мир. 그런데 교회와 성도의 관심은요, 이 주님의 관심으로부터 멀어져 있는 거죠. Но сегодня интерес верующего человека очень далек от интереса Божьего. 그래서 주님은 성전이 강도의 소굴이 되었다라고 И 말씀하신 겁니다. поэтому в Библии что говорится? Храм стал вертепом разбойников. 결국은요, 영혼을 살리는 것이 아니라 영혼을 무너뜨리는 교회가 된 겁니다. И в итоге, в ту эпоху, церковь стала не той, которая спасает души, а стала той, которая разрушает их. 교회에 와서 예수가 그리스도라는 이 언약을 배워야 되는데 사람들이 그저 종교 생활하고 있는 거예요. Придя в церковь, человек должен слышать завет о том, что Иисус есть Христос. А люди, придя в церковь, ведут жизнь просто религиозную. 무엇이 구원받는 유일한 방법인지 성도들 알지 못한 채 교회 다닌다니까요. Это значит, что верующий, ходя в церковь, не знает, что есть единственный путь спасения. 세상에 착하게 살아야 구원받는다라고 말하는 사람들 너무 많습니다. 교회 다니는 성도들 가운데도. Сегодня очень много среди верующих тех, кто говорят, добрыми делами человек получает спасение. 그러니
이 교회에서 올바른 그리스도 예수의 언약을 가르치지 않는 거죠. Это значит, что в их церквях не учат истинной благой вести о Христе. 왜요? 관심이 딴 데 있어요. Почему? Потому что весь их интерес прикован к другому. 그저 성공하고 건강하게 오래 잘 먹고 잘 사는 것 여기에 관심이 있는 겁니다. Весь интерес верующих прикован сегодня только к тому, чтобы жить долго, богато, успешно и в благоденствии. 강도의 소굴. Подобно тому, как вертеп разбойников. 그러니 흑암의 역사에 무너지고 있습니다. Именно поэтому сегодня верующие падают под силами тьмы. 많은 교회들이요. 그 정문에다가 이렇게 써붙였대요. Многие, значит, церкви на плакатах, на грин-картах написали, 신천지 출입 금지. значит, такой организации, как Синчонди, то есть еретики, запрет, вход запрещен. 신천지에서 교회로 침투해가지고 성도들을 막 다 빼가는 거예요. Почему? Потому что вот эти вот Синчонди, это такая религиозная организация в Корее, заходя в церковь, они просто воруют верующих. 교회에 분란을 만들어가지고 분열시켜버리고. То есть они разрушают церковь, ссорят верующих друг с другом. 바울이 이런 이야기 합니다. Павел сказал, 앞으로 이리가 교회 안으로 들어와서 성도들을 마구 잡아먹을 거다. Павел сказал, что в будущем зайдут в церковь люди, как под ангелом света, и будут просто похищать верующих. 그래서 중직자들에게 장로님들에게 부탁합니다. И поэтому пресвитерам церкви говорят, 교회를 위해서 눈물로 기도하고 언약을 수호하고 Павел говорит пресвитерам церкви в то время, нужно плакать и молиться за церковь. 교회가 복음을 잃어버리면요. 결국은 흑암의 역사 속에 무너질 수밖에 없죠. Потому что если церковь потеряет благую весть, она не сможет устоять перед силами тьмы. 더 나아가서 이제는요. 성도들을 착취하게 됩니다. Но не только это. Придут те люди, разбойники духовные, которые просто будут похищать верующих. 제가 전도하러 나가는데 어떤 인테리어 사업장에 들어가서 사장님한테 복음을 전하는데 이분이 저한테 그러는 거예요. Я пошел проповедовать и зашел, значит, в лавку, которая занимается оформлением, дизайном, интерьером. 교회에 나쁜 놈들 많잖아요. Стал проповедовать, а этот человек говорит, в церкви же очень много плохих людей. 나는 목사들이 하는 말 다 안 믿어져요. 이러는 거예요. Я не верю пастырам, которые говорят. 도둑놈 같은 놈들, 사기꾼 같은 놈들 너무 많잖아요. 이러시는 거예요, И 사장님. говорит, очень много среди них тех, как они как воры, мошенники. 제가 목사잖아요. Но я же пастырь. 그래서 목사 중에 한 사람으로 사과드립니다. 사과하고 나왔어요. И я просто сказал, вы знаете, как один из пастыров, я просто прошу у вас прощения. Вот так вот извинился перед человеком и вышел. 말 그대로 강도의 소굴이 돼버렸어요. То есть, другими словами, да, церковь стала как вертепом разбойников. 그러니 영적으로 죽어가는 저 세상 현장 누가 살립니까 도대체? Ну тогда кто же спасет этот умирающий мир? 저와 여러분들밖에 없는 줄로 믿습니다. Я верю, что никто, кроме нас. 그래서 여러분들 사명을 절대 잃어버리지 마십시오. Поэтому мы не должны потерять миссию. 하나님은 우리를 통하여 갈급한 자들 살리시길 원합니다. Господь желает через нас спасти жаждущих. 세상은 갈급해요. Этот мир имеет жажду духовную, 답이 없어요. но нету ответа. 영적 존재라는 사실을 알려주는 사람이 없어요. Нету того, кто бы сказал, что мы есть духовное творение. 사단의 역사를 말해주는 사람이 없어요. Нету того, кто бы сказал, что есть действие сатаны. 인생에 문제가 왔는데 왜 왔는지 알려주는 사람이 없어요. Пришли к человеку проблемы, но никто не говорит о причине этих проблем. 그러니 가서 알려줘야 됩니다. Поэтому мы должны быть теми, кто это сделает. 여러분 성경에 보면요. 복음 전하는 자의 입술이 귀하다고 하셨을까요? 복음 전하는 자의 발이 귀하다고 하셨을까요? Как думаете, что говорится в Библии? Благословенны уста благовестника или благословенны ноги благовестника? 자,
복음 전하는 자의 입술이 귀하다고 했을까요? 복음 전하는 자의 발이 귀하다고 했을까요? Что сказано в 1번입니까? Библии? 2번입니까? Уста или ноги? 네. 2번이죠. Ноги. 아름답도다 복음 전하는 자의 발이요. 발걸음이요. В Библии сказано, благословенны ноги благовестника. 우리가 전할 말은요. 하나님께서 주십니다. Почему? Потому что то, что мы должны сказать человеку, Бог нам вложит в наши уста. 사람을 살릴 생명의 말씀을요. 하나님이 우리 입술을 통해서 직접 주시는 거예요. Потому что Господь дает нам слово благой вести, которое способно спасти жизнь человека. 우리는 뭐만 하면 되냐? 우리의 발이 현장을 향하기만 하면 된다 이 Но что мы 말입니다. должны делать? Мы должны, вооружившись Словом Божьим, идти на места действия. Идти. 여러분들의 인생이 현장을 향하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы наша жизнь, она была той, которая идет на это место действия. 그 속에 하나님은요 충성된 자들을 예비해 놓으셨어요. И на этом месте действия Господь приготовил верных. 또한 함께 안산 땅을 살리며 러시아권을 살릴 사명자들을 예배해 놓으셨어요. И также приготовил избранных, которые спасут землю Ансан. 이 사명을 우리가 절대로 잃어버려서는 안 И 되겠습니다. мы не должны абсолютно потерять эту миссию. 앞으로 저희 교회는요 어느 정도로 응답받아야 되냐? 다른 교회를 살리는 교회가 돼야 됩니다. Насколько же наша церковь должна получать ответ для того, чтобы мы могли спасти другие церкви? 얼마 전에 이제 구역 예배를 드리는데 어떤 남자 성도님하고 같이 이 예배를 드렸어요. Я проводил районное служение, 근데 이분이 다른 교회에서 태어날 때부터 신앙생활을 하셨던 분이에요. но он был тот, который уже с раннего детства вел духовную жизнь, но ходил в другую церковь. 올해로 나이가 40살. В этом году ему 40. 근데 저희 교회로 온 지 이제 한 4년, 5년 되셨어요. Но ходит в нашу церковь уже 4-5 лет. 그러니까 다른 교회에서 태어날 때부터 35살까지 신앙생활을 한 거예요. 35 лет с самого рождения он вел духовную жизнь в другой церкви. 한 번도 교회를 빠져본 적이 없대요. И ни разу не пропускал служение. 엄마랑 같이 늘 예배 자리에 있었대요. Все время был вместе с мамой на служении. 자기 하나님 너무 사랑한대요. Он очень любит Бога. 근데 이분이 저한테 그러는 거예요. Но этот мужчина сказал нашему пастырю, 목사님 나는 아직도 풀리지 않는 의문이 하나 있습니다. он говорит, пастырь, вы знаете, у меня есть одна проблема или дилемма, которую не могу решить. 나쁜 놈들이 회개하는데 왜 구원받죠? Я очень не согласен с тем, что почему плохие люди каются и получают спасение. 제가 탁 했어요. И пастырь вот так себя так сделал. 그래가지고 보통 우리 구역 예배 한 30분 드리거든요, 남자들. Обычно районное служение длится примерно 30 минут. 그날 2시간 반을 드렸어요. А в тот день прошло 2,5 часа. 우리 저녁 9시 반에 모이거든요. Мы собираемся вечером в 9:30. 다 퇴근한 다음에 모이니까. После того, как у всех закончится рабочий день. 집에서 왜 안 오냐고 전화가 계속 와. А из дома постоянно пасторы звонят, вы где, почему не идете домой? 예배 중이야 전화하지 마. 딱 끊으면 또 있다 전화. И я говорю, я на служении, не звоните. Опять звонят. 왜 안 와? Опять говорят, почему не идешь? 포럼 중이야 끊어. Пастор говорит, я разговариваю. 왜 안 와? Опять звонят и говорят, ну так где ты? 토론 중이야 끊어. И он говорит, мы сейчас разговариваем, общаемся. 그래가지고요 성경 창세기부터 요한계시록까지. То есть и в тот день от бытия до откровения мы размышляли над Библией. 왜 예수 믿어야 구원받는가? Почему только веря в Иисуса человек получит спасение? 그냥 처음부터 끝까지 그냥 싹 풀었어요 그냥. То есть от начала бытия до откровения пастор рассказывал этому человеку. 조금 이해가 된다 하시고 가셨어요. И в итоге он сказал, ну теперь я чуть-чуть понимаю. И на этом закончилось служение 2,5 часа.
관심이 없어요. 복음에 관심이 없어요, 교회들이. То есть из этого следует, что у церквей сегодня нет интереса к благой вести. 목사들이 복음을 가르치지 않습니다. И пастора, они не передают благую весть. 우리는 현장도 살려야 되고 교회도 살려야 됩니다. А мы должны быть теми, кто спасет этот мир и церковь. 응답받는 우리 귀한 성도님들 되시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Имеем Иисуса, благословляю, чтобы мы были верующим, которые получат ответы. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 예수의 언약만 붙잡고 전달하는 전도자 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы держались только завета Иисуса и передавали ее. 현장 살리며 교회 살리는 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы наши жизни были теми, кто спасут этот мир и церковь. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 제가 축도해야 되는구나. 축도하겠습니다. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도 역사, 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 현장 살리며 교회 살리기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает спасти этот мир и церковь, 그 가정 산업 후대 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ. 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Да пребудут с нами отныне и во веки веков. 아멘.